валить по домам. Давайте по сторонам дома. Человек с тобой 104 поедет, скорее всего. Который фаршик. А, еще Тёма с тобой. А, ну да. Да. Так у меня включена камера, так-то сейчас снимает все. Мама, я попаду в телевизор, да? Мне на работу. О, давай по Алексеевски, что ли. Ты че, ебла? Шестерочники, блядь. Молчал бы человек в шестерках. Я поэтому и валю домой, потому что я вижу, что сейчас пиздец какие валют. Некоторые мне объяснят, валим. Так, туалет снизу, да. Так что поехали снизу. Запахло жареным. Пиздец, блядь! Подсветка, едь вперед!
Ты видел, как я в поворот заходил после соборки? Это был дрифт, блядь. И, блядь, иди выебывайся в свой двор. А, блядь, точно. Пошел я выебываться в свой. Чувствую, Зарики нас ждет пиздец. Зарики пиздец. Оттуда тучки идут сегодня. Они оттуда идут, наискось. Я походу приземом последней ступеньки на полметра перелетел. Я про то, что последняя ступенька полметра, и я приземляюсь. Надо на видео посмотреть будет. Я просто выпрыгнул как мог. Сука. Ладно, похуй.
немножко. Надо противовес на другую сторону шлем положить, а то он перевешивает. Помаши ручкой, скажи привет, YouTube. Это видео я просто без обрезки буду ебашить. Это видео полностью без обрезки буду ебашить. С самой соборки, где мы там сидели, пиздели. И прямо вот до дома. Я в магаз не езжу с вами. Я не езжу с вами в магаз. Из магаза когда? Из магаза за отрывками. Сука, маска запотела. Она не потеет, она не должна потеть. Поэтому я говорю, сука. У меня как-то нормально, что ли? Меня походу где-то пропускает. Мне интересно даже, как это на камере выглядит. Эти вспышки света. А? На камере так темно было вспышку.
хреново. Я давно не катался по дрифту. А дождики так часто бывают. В связи с последними событиями я заметил, что дождей у нас нихуя нету. Либо есть, но он на раз. Но на раз, сука, такой, что, блядь, зальет все нахуй. Ямаха. Извиняюсь, Honda. Понял, да ну. А ты не видел это? То ли в байке, то ли в роли выкладывали, короче, Ямаху съел. Снесли почти на тормоз. А, топ-то? Ну хрен знает, у него еще одно перо. Было дело. Видел? Это уже твоя уже баяна стоит. Блять. Короче, хоп, Вера, помню, переводится. 8 башней. Там такая ебаньтя. Да, вот она вот такая вот. Только я не понимаю, зачем. Там для пиздец ДХ. 4 вроде хватает дома. Блять, 4, да. Особенно если работать нормально. Не, коды у меня если заебись работают, так что не надо людей. Вот ручка у меня просто сломана была. Знаешь, как в рекламе? Или помнишь, как я раньше с длинными волосами делал? Ага. Беги, Форест, беги! А! Валяется дома. Все, да. А остаток делал долго. А, окей, там сразу рубль получается. Сука. Почему грибцы такие скользкие, когда намокнут? Я представил, что Соника оставил. Вместе с кепкой. Ага.
Ну, поехали до меня, что ли? Ладно. Всё, оставил. Торопись, если там красный.